Приветствую вас, дорогие друзья! Я Игорь Кузнецов на канале «Христианам о а важном». Мы говорим о тех вещах, которые важны для того, чтобы наше христианство было плодоносным, да и вообще могло называться истинным христианством. В прошлом сюжете мы с вами начали рассуждать на тему «Отвергни себя». Это слово, которое мы прочитали в Евангелии от Матфея, в 16 главе, 24-25 стих, Тогда Иисус сказал ученикам Своим, «Если кто хочет идти за Мною, отвергнись себя и возьми крест свой и следуй за Мною. Ибо кто хочет душу свою сберечь, тот потеряет ее, а кто потеряет душу свою ради Меня, тот обретет ее». И этот ролик посвящен ответу на вопрос, зачем нам, собственно, нужно отвергать себя. Если не смотрели, посмотрите, ссылочка в комментарии к этому ролику. И, кстати, я вспомнил, что проповедовал однажды на эту тему отвергни себя в Киеве и также в описании ролику размещу ссылку, где можно эту большую проповедь увидеть. А пока в этом сюжете достаточно коротко давайте рассудим над вторым вопросом. Как практически это делать? Потому что если я понимаю, что именно мое я, которое стало Богом моей жизни, начал руководить моей жизнью, моими планами, вообще определением, как я должен жить и и что должно со мной происходить, вот определением, что правильно, что неправильно, что добро, что зло, именно вот это и есть грех, нахождение моего я как Бога моей жизни. И если я понимаю, что чтобы действительно обрести жизнь, в которой Бог будет Господом, которая будет по Божьей происходить, мне просто надо от этой жизни старой освободиться, а значит, моё я надо свергнуть то тогда, конечно, я захочу этого. Возникает вопрос, как это будет происходить. И вот здесь мы должны понять одну простую вещь, что вообще спасение наше, а это значит и изменение нашей сущности, это значит наше следование за Господом, вообще вот вся наша жизнь, она не может осуществляться только лишь нами. Она как раз осуществляется Господом. И в этом и есть смысл нашей христианской веры. Мы верим, что Господь дал нам новую жизнь. Он сам стал нашей жизнью. Что Господь, Он и совершает это все. И то, что требуется от нас, это не столько найти ответ на вопрос, что мы должны делать, сколько понять, а что делает Бог. И Слово Божье нам как раз и объясняет, что Бог собирается делать и призывает нас реагировать на его действия определенным образом. В практичности воплощения в своей жизни этой заповеди «Отвергни себя» важнейшую роль, являет, важнейшую роль несет не то, что мы пытаемся как-то это делать, потому что это больше будет похоже для нас на какой-то мазохизм, самоистязание, и ничего хорошего из этого не получится. Нет, важную роль играет то, чтобы мы понимали, что Бог делает с нами, чтобы эта заповедь была осуществлена, воплощена, реализована в нас, и реагировали на эти действия Божьи соответствующим образом. Итак, давайте попытаемся понять это действие Божие. Что такое отвержение себя? Мы разобрали с вами, что это есть свержение с престола господства над своей жизнью, моего собственного я, мое эго. В чем выражается или как реализует себя, проявляет себя господство моего я в моей жизни? Мы это видим в повседневности, это очень просто. У каждого из нас, у нашего я есть планы, цели и мечты. И мы выстраиваем каждый день своей жизнью в, в какой-то ряд какое-то влияние на события или реагирование на эти события в соответствии с тем, приведет нас это к достижению наших целей или не приведет. У нашего «я» есть желание, и мы стремимся получать то, что мы хотим. У нашего «я» есть то, что ему не нравится, и мы стремимся избегать то, что не нравится нашему «я». У нашего «я» есть понимание, что правильно, что неправильно, и мы судим свою жизнь и жизнь других людей, а также даем оценку окружающим обстоятельствам с позиции того, что, как мы считаем, правильно, что должно быть, что для нас хорошо, ну, соответственно, то, что мы считаем плохим, мы стараемся избегать этому противиться и воспринимать это как зло. Вот таким образом наше Я царствует в нас. Исходя из этого, что будет означать свержение нашего Я с престола царства? Это будет означать, что дни нашей жизни не будут происходить так, чтобы они приближали нас к осуществлению наших мечтаний. Не будут происходить те события, которые приведут нас к желаемой нами цели. Не будет получаться то, что мы хотим, люди не будут относиться к нам так, как мы заслуживаем, и вообще все будет происходить не так, как наше Я считает правильным и как оно ожидает. Именно таким образом выбиваются вот эти вот возможности нашего Я управлять нами. Мы как личность продолжаем существовать, но наши мечтания, желания, действия, стремления, цели, ожидания, реакции, которые производимы нами, они все должны быть упразднены. И вместо этого Бог обещает, придет Его воля и осуществление Его плана в нашу жизнь. В Библии эта перемена выражается в таких словах, которые мы читаем. Слова Иисуса, например. Впрочем, не как я хочу, но как Ты хочешь, Господь. Слова Иоанна Крестителя, когда к ним приходят и говорят, как же так, это как-то неправильно, несправедливо. Тот, которого ты крестил, сегодня такое большое служение имеет, а ты, Креститель, великий пророк, сидишь в тюрьме. Иоанн ответил, все нормально, мне должно умоляться, а ему возрастает. Вот эта вот идея замены царства, замены господства, вместо господства моего я, придет господство Христа. Эта идея, она должна быть нами принята, должна стать для нас желанной. И она будет желанной, если мы понимаем, что как раз наше «я» в функции Господина – это и есть наш самый большой враг. Это и есть проблема и причина наших несчастий, и как раз этого врага мы должны свергнуть. Мы должны очень четко в своей вере перейти с позиции охраны себя самих, своего я, своего мировоззрения, защиты своих целей, планов и исполнения своих мечтаний на позицию ⁇ Не как я хочу, а как ты хочешь, Господи, не моя, а твоя воля да будет ⁇ И чтобы это практически могло происходить, на самом деле Бог нам помогает. Потому что мы, отдав свою жизнь Богу, назвав его Господом, фактически сами попросили, чтобы Он помог нам пройти этот путь, конец которого жизнь вечное. И Бог делает это. И вот начинается день. У нашего «я» есть все еще планы, мечты, цели и желания. Но день идет не так, как хочет наше «я». Люди относятся не так, как наше «я» заслуживает. События происходят не так, чтобы приблизить наше «я» к исполнению мечтаний этого «я», а наоборот, кажется, удаляет от него. Как мы на это будем реагировать? В своем безбожии мы возмущались, мы воспринимали все эти события, которые воруют у нас нашу жизнь, как проблему и пытались бороться с ними. В нашей покорности Богу, в нашем откровении, что есть новая жизнь Божья, которую мы хотим обрести, мы будем воспринимать как благо все то, что разрушает нашу старую жизнь. То, что происходит не так, как я хочу. То, что ко мне относятся люди, не так, как я заслуживаю. То, что события не те, какие я ожидал. И жизнь пошла вообще не тем сценарием. Это благо для меня. Можете ли вы принять к сердцу эту идею? Поразмыслите об этом. Ведь разве не в этом же и причина наших несчастий, что мы всю жизнь все еще пытаемся где-то ищем силу, уже выбились из сил, но все равно еще пытаемся добиться своего. И остаемся в стороне от той прекрасной, счастливой, полноценной и реальной жизни, которая сокрыта со Христом в Боге. Фактически поэтому мы мертвые по грехам и преступлениям нашим. Мы в отрыве от той жизни, которую нам дал Бог. Мы не живем ей. Почему? Потому что мы сами стали творцами и совершителями нашей жизни. Христианская идея, Евангелие Иисуса Христа, предлагает человеку раз и навсегда покончить с этим. Поэтому самое первое, с чего начинается христианство, это предложение Иисуса. Отвергни себя. Хочешь этого? Понимаешь, что это для тебя благо? Понимаешь, что когда ты будешь терять свое, ты будешь обретать мое? А мое, говорит Господь, Несравненно лучше. Ибо твоему я не приходило даже на сердце, что приготовил для тебя, любящий тебя Бог. Вот почему идея отвергнуть свое я и предложение потерять душу свою, это прекраснейшее, замечательное, просто действительно самое первое и самое славное предложение, которое поступило от Бога к нам умри для своей прошлой жизни и силой Божией воскреснешь в вечности. Бог даст нам эту силу. И эта сила как раз и есть крест Господень. Вот почему, следом за словами «отвергни себя», звучит фраза «возьми свой крест». Но о силе креста мы поговорим в следующий раз, если вам это интересно. Задавайте ваши вопросы. Поразмыслите над тем, как практически Бог помогает вам отвергать свое я, и как вы реагируете на это действие Божие. Покоряетесь ли вы Богу, и происходит ли это отвержение вашего Я, свержение Господства вашего эго? Или вы все еще боретесь, утверждаете его, поразмыслите на этом, поделитесь этим, порассуждайте и сделайте правильный вывод. Вы же верите, что Бог благой, и вы же верите что есть новая вечная жизнь, которой вы можете жить и быть счастливейшими людьми. Да прославится Христос у вас. Будьте благословены. До следующих встреч.